много будем говорить или не очень много о, о студенческих проблемах, студенческой борьбе вот, и вообще проблемах нашего сегодняшнего э, современного образования о, о, высшего. Э, к сожалению, получилась не очень хорошая связь сегодня, у всех праздничное настроение. А мы сегодня пришли, чтобы говорить о каких-то мрачных темах, вот, о том, как все плохо, как все ужасно, в каком кризисе находится наше образование и как сегодня сложно что-то менять. Вот, ну, не знаю, мы попытаемся совместить несовместимое, вот, и как-то э, все-таки вытянуть какую-то оптимистическую ноту, потому что борьба все-таки студенчества, она ведется, вот, и мы достигаем каких-то результатов, вот, и к чему, собственно, всех призываем. Вот. Ну, я начну с того, что сегодня, конечно же, высшее образование находится в ужасном кризисе, да, и, и этому причин очень много, как бы. Вот. и причем кризис этот связан не только с тем, что студенты живут у них какие-то бытовые условия неподходящие, да там или слишком высокая плата за образование. Это все есть, но это не главное. Главная проблема сегодняшнего высшего образования это безразличие, безразличие студентов к получению знаний, к своему университету, к своей цели и задаче профессиональной и безразличие университета к тому, чтобы эти знания предоставлять. Вот, это глубинная проблема, она достаточно серьезная, и раскрывать все ее аспекты сегодня не будет иметь смысла. Вот. Единственное, что можно сказать, что это, конечно же, следствие того, что мы живем в каком-то обществе потребления, где мы все привыкли как-то покупать, кучу ненужных вещей, и таким же нахрапом Большинство людей пытаются взять и высшее образование, придя и отсидя, не обязательно за деньги, но, допустим, отсидев там какие-то часы бездумно. Поэтому большинство студентов сегодня удивляется, что у нас появляются какие-то свободные школы, где люди просто так приходят для того, чтобы получить знания, не для того, чтобы их отметили в каком-то журнале посещений. Вот. Такая вот ситуация. И Наряду с этим сокращаются, конечно же, бюджетные места, это очень печально. Закрывается школы. в этом году только в Украине закрылась 161 школа, вот. и наряду с этим бюджет идет в неизвестном направлении. Я как представитель профсоюзного движения студенческого, вот, который занимается этим непосредственно, могу сказать, что студен... огромные средства идут в совершенно неизвестном направлении. Вот, Например, на них строятся и какие-то храмы, например, вот, как, например, мы можем наблюдать это со сфером зеркальной струи, да, когда абсолютно незаконно возводятся э, как бы, какие-то сооружения, супермаркеты и, и, и прочие инфраструктуры, которых уже и так достаточно в городе, но наряду с этим сокращаются какие-то льготы пенсионерам, студентам, сокращаются зарплаты учителям вот, ущемляются соцпакеты и так далее и так далее вот, то есть сегодня я пришел как бы говорить о том, что э, метод борьбы, который к которому мы призываем студентов, студенчество вот, это э, конечно же профсоюзное, студенческие независимые профсоюзы э, почему э, наше слово обращено непосредственно к студентам ну тут все достаточно просто вот то есть, почему мы не обращаемся, например, к ректорату ВУЗа, да? Потому что ректорат ВУЗа, собственно, не заинтересован в том, чтобы что-то менять. Ректор и, собственно, его ближайшее окружение, вот, они сидят на гигантской кормушке финансовой, вот, к ним текут просто невероятные финансовые потоки, вот, наряду с крупнейшим бизнесом, да, вот, в общем, которые они, собственно, и курируют, и менять, пробуждать какую-то сознательность студентам, в студентах, и, собственно, невыгодно. Да, и почему, например, мы уже, в каждом вузе уже существует какой-то профсоюз, да? Почему мы говорим о каком-то независимом профсоюзе? Потому что все профсоюзы, которые уже существуют в вузах, да, они стоят, собственно, при администрации, никогда не выступают за то, чтобы бороться действительно за права студентов. Вот, мы же говорим, что студенты должны воспитывать в себе чувство солидарности и взаимопомощи, и сами должны самоорганизовываться и выходить, и давить на администрацию, и только тогда. Вот, по примеру э, наших европейских товарищей, европейского студенческого движения, мы должны добиваться наших целей, вот, и э, тогда э, от этого будет какой-то результат. Вот, э, на, наша организация, это и э, Прямая Дия, это киевская организация, и киевская организация автономность автономность трудящих вот, э, занимается с синдикализмом профсоюзами в частности студенческими профсоюзами не первый год вот и мы можем с уверенностью сказать о том что э, результаты они есть и они а, не заставляют себя ждать в частности мы сегодня хотели рассказать и о каких-то креативных акциях да которые проходили э, вот потому что студенчество оно все таки достаточно креативно подходит всегда вот в нем есть какое-то желание изменить что-то да когда это действительно э, как, когда ребята понимают, что от них что-то зависит, потому что сегодня студент поступает в ВУЗ, он понимает, что он сталкивается с какой-то невероятно бюрократической, коррумпированной системой, вот, где, собственно, его никто не слушает, от него ничего не зависит. Вот, собственно, мы занимаемся тем, что пытаемся э, ребятам объяснить, что они могут чего-то менять вот, и могут добиваться су существенных результатов, могут изменять систему образования прямо здесь и сейчас, причем существенно. Общий наш вектор движения состоит в том, чтобы устанавливать студенческо-преподавательские взаимоотношения на уровне, который мог бы контролировать деятельность университета, который мог бы какие-то пресекать репрессии со стороны или просто какие-то безумия, которые иногда творятся и исходят из вузов, да, которые Сегодня, ну, например, Каразина или Йорк э, Академия, вот, где сегодня очень много происходит разных странных вещей, с которыми мы принципиально не согласны. А що, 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 що.